Ну, есть же масло, правда? Видео пошло. Вот такое вот масло у нас. Это какой? После 3-го сезона эксплуатации. За 3-й сезон Ямаха прошла часов 10, может 15. Но точно не больше 20. Масло как только залили в редукторе. Можно было и не менять. Посмотрели, капелька, что вытекла чистого. И закрутить назад его. Ну ладно.